Нет, кто ты помогал? Потому что ты это, ты, ты, как бы говоришь, молодежи. Молодежь такие, как вы, они хочет тоже это делать. Но вот, с твоей стороны ты что-то для Что тебе то помогает? Мне помогает отец. Он меня постоянно хотел, чтобы был спортсменом. Мечтал всегда, чтобы назвали меня так Константин. Постоянно мечтал сына. Потом я с детства болел там Постоянно. С пяти лет пошел, пошел на карате, вот позанимался и уже баранфита не было ничего. Потом так пошел, пошел, мне понравилось. Сначала да, так не нравилось, там обижали, там не слушаюсь, допустим, но могли подзатыльник дать. Потом пошел, пошел на первое соревнование в Харьков, поехал на чемпионат Украины, занял призовое место, третье место. В общем, пошел, пошел и так до черного ну, пояса дошел кандидат мастера спорта так воспитали хорошо, не курю, не пью. То есть здоровый образ жизни ведешь, да? Да. Но это важно. Важно вести здоровый образ жизни. Ну, понятно, важно, во-первых, за себя постоять, во-вторых, не знаю, чувствуешь себя сильным. А компания, вот, в которой ты находишься, бывали такие, как ты себя оставишь, если они как всегда говорят, что типа, это же, ну, модно сейчас немножко выпить и погулять. Как ты вот борешься с этим? Я вот, у нас молодежь постоянно все в Сокельце, постоянно в город, допустим, у нас первый ездят гулять я к ним не мне лукаюсь. Я лучше пойду с пацанами на велосипеде покатаюсь. У нас есть турник, мы сами его сделали. Там по всем сделаем. Да, ну, ну, как может. Мячик побуцаем. Да, так все. У вас своя команда, которая как бы придерживается здорового способа жизни, и вам так лечит, Ну right? как, ну не все, но... Ну, да. да. А сколько лет уже ты вот в этом спорте? 10 лет. 15. 16. А, ну, Хорошо. Ну, пожелай что-то молодежи. Желаю да. да. молодежи, чтобы вы не курили, не пели, занимались спортом. Во-первых, за себя сможете постоять. Во-вторых, самому себе будет приятно, что ты не из последних. И все.